Доброго ранку. Сьогодні у нас у гостях людина, яка бачить світ інакше, яка дивиться на світ через об'єктив. Ради вітаю у нашій студії кінооператора, режисера, режисера монтажу, художника та людину, яку мистецтво та творчість обіймають самого дитинства. Це Данила Дідков. Данило, доброго ранку. Здравствуйте, я вас дуже хочу привітати з першим показом українського повнометражного фільму. И как и называется Цаян, якому вы брали участие в якости оператора, правильно? Да, спасибо. И расскажи, пожалуйста, чем для вас став цьогорічний кинофестиваль? Ну, молодость, во-первых, это 44-й год уже. Это очень большой, как можно сказать, срок. да. И я, наверное, начну с того, что когда-то, я помню, будучи студентом, на какой-то из молодости я сидел в зале. И мечтал о том, чтобы показали мое кино. Но Мрия стесняется. Да, в этот раз я сидел и волновался не меньше, поверь. И я думаю, что каждый может достичь такого результата. А почему ты вырешил стать оператором? С чего начинался твой творческий шлях? Я думаю, что это все-таки больше... Почему это мое? Я скажу так. В детстве очень много рисовал. И наблюдал за миром живописи. Смотрел, как стоит свет. Почему художники именно так располагали его. И с детства всегда хотел стать оператором. Поступал на операторские. поступив. Да, но закончил режиссуру в итоге. Зразумило. А какой был первый проект, который ты снял? в самой «Якости оператора». Это был короткометражный фильм, который занял... Первое место на студенческом кинофестивале, который называется «Десятая муза». Я взял награду как оператор. А Стануч. как назывался этот фильм про Он назывался «Трофей». Этот фильм был о девушке, которая познакомилась с парнем в метрополитене. Он ее, можно сказать, условно так он ее развел на мобильный телефон и убежал. И потом он развел, в смысле, взяв телефон или вкрав да, телефон? Да, он решил познакомиться, взял у нее телефон-мобильный, ага. для того, чтобы записать якобы в ее мобильный телефон свой, свои какие-то контактные данные. И в один момент он испарился. Цекаво. Да. А какие еще были фильмы, какие ты снимал, короткометражные? Было много проб, но, к сожалению, многие не увенчались каким-то, великим результатом. А, был хороший тоже проект, который назывался а, сейчас я скажу, сейчас скажу. М -м -м, режиссер был Алена Звирок. А, он назывался «Освобождение». Uh -huh. Это была такая интересная картина, где нужно было на самом деле думать. Здесь уже играли не, студен не студенты, как актеры здесь играли, две уже достаточно известные актрисы. А, и тут уже нужно было думать о пластике лица, тут уже нужно было выносить какие-то творческие идеи. А Давайте все-таки поговорим про фильм ⁇ Це я». Mm. С чего все начиналось? Как вы решили снимать а, этот фильм и почему? Этот фильм ⁇ это я никогда в жизни не забуду, не только потому, что это мое первое кино в полном метре. Когда-то раздался звонок, я поднял трубку, и моя хорошая подруга сказала мне, «Даня, вставай, через неделю ты оператор большого кино». Именно было, все было именно так. Позвонила Анна Акулевич, это режиссер фильма, и сказала, что у них по каким-то техническим причинам срывается оператор, который должен был снимать фильм. И я в течение недели пытался въехать в тему. Я поехал на те локации, которые уже якобы были отобраны. Что-то мы меняли. Я толком не понимал сценарий, но за короткое время все-таки удалось вникнуть в самое главное, наверное, это в смысл самого фильма. Потому что по-другому... Фильм очень сложный и морально сложный. И его нужно было понимать для того, чтобы правильно снять. А что наискладнейшее было? В фильме встречаются очень часто такие моменты, как дубли в три с половиной минуты без остановки, uh -huh. с полным перемещением по большой территории. При этом нужно было технически прятать свет, потому что его постоянно не хватало. А, ну и представьте. По точкам, по фокусу это было очень... И все с рук фактически снималось. Т То складно самое физично, а не морально. Чем морально так уж? М -м, морально, прежде всего, было некомфортно. Почему? Потому что получается же не всегда в первый раз. Правильно, не с первого дубля делается кино. Зрозумел. А про что фильм? Это семейная бытовая драма комедийная. О том, как приехала девушка к своим родителям, на периферию и столкнулась с жестким непониманием. Ну, то есть в принципе это кино, э, почему он называется ция Потому что каждый человек, который посмотрит это кино, он увидит в нем себя в характере всех героев, которые там присутствуют. Она встречается с непониманием своих родителей, она встречается с непониманием э, друзей и э, по этой причине как бы я просто не хочу открывать, как бы, много. <сélisa> <сélisa> По этой причине происходит трагедия в конце. И она чувствует себя виноватой. А кто играл в главной роли? А главную роль сыграла Яна Соболевская. Она играет Яну. <сélisa> <сélisa> Это актриса театра на Левом берегу. Очень известная актриса. Она сейчас, если не ошибаюсь, и в Москве работает на крупных проектах. И играла Аня Ткач, это победительница конкурса гол... детского голоса страны. Угу. А кто был идейным покровителем этого фильма? Я думаю, что все-таки это продюсер фильма Олег Фиалко. то есть это человек, который взял всех под какое-то свое крыло. Аню, у меня художника, постановщика Тимского и попытался внятно объяснить, что он от нас хочет. Это очень важно. Взаимопонимание на площадке именно вот этих людей внутри, художник-постановщик, оператор-постановщик и режиссер, это три кита, на которых строится фильм. И если вы не находите взаимопонимание, а как показывает практика, они не находятся в очень, в очень частых случаях. Каждый тянет это дело на себя, я вижу это так, это мое творческое видение. Я не розумію, що ти від мене хочеш. І... Ну, так, всі творчі люди дуже складно. Коли... Да, І він правильно поставив би, правильну стратегічну задачу, яку ми постаралися виконати. І ми його випавні. Ти ще про ефіром сказав, що фільм він триває 80 хвилин. А як багато часу треба для того, щоб зняти ці 80 хвилин? А, в середньому кіно. большого масштаба, в котором присутствует много постпродакшена, в котором присутствует э, очень большой репетиционный период, когда вы играетесь там, учите м, оружие, ну, допустим, мы видим да, какие-то заграничные фильмы, когда очень большой подготовительный период фильма, то это в среднем полгода-восемь месяцев. Mm -hmm. а в условиях, тогда, когда вам нужно правильно пройти сцены до в том же подготовительном периоде, да, до начала съемок с актерами, проработать какие-то локации, проработать, сделать какие-то фотопробы, видеопробы, то в среднем ну, около полутора месяцев, два месяца. Ну, я думала, что больше, если честно. Вы знаете, есть такая интересная штука. Сейчас в мире цифрового кино... Я объясню так. Раньше нужно было снять на пленочку снять бобину в конце рабочего дня, отнести ее на проявку, ждать долгое время, ага. а после этого приехать в кинозал вместе с режиссером монтажа, подрезать пленку, посмотреть, клеится, не клеится, и, допустим, продолжить снимать дальше. То есть это был дли длительный период, технически длительный. То есть мы изначально были заложниками в технике. В данном случае в эпоху цифрового кинематографа все снимается прямо на, монтируется и снимается прямо на площадке то есть мы сняли на плейбеке стоит компьютер мы сразу попробовали склеить порядок кадров посмотреть монтажно не монтажно как лучше искать решение таким образом исчезает вот этот весь, вся эта головная боль с пленкой. не правильно? Да, да. То есть в эпоху цифрового кино это намного быстрее. Это, конечно, открывает горизонты как и для профессионалов, так и для начинающих операторов, режиссеров, когда вы можете моментально все собирать и угу. понимать, где вы допустили какие-то ошибки, и идти дальше. Да, а давай поговорим про спонсорство. Где вы нашли спонсоров и что сложно, это сейчас найти? Если говорить о данном времени это фактически невозможно по понятным причинам. Если говорить о том времени, когда мы снимали кино, это был 2013 год. Да, это было проще, хотя тоже есть в этом и свои сложности. Государство ежегодно проводит питчинг. То есть молодым режиссерам, продюсерам, операторам дается возможность Подготовить материал, прийти на питчинг государственный, подать заявку, подать пакет документов о своем фильме и отстоять свой фильм. Если у вас это получилось, если вы заинтересовали творческой идеей, каким-то каким творческим подходом к самому материалу, актерские пробы заинтересовали в данном случае, да, коллегию питчинга, они говорят, что да, мы готовы из государственных денег выделить вам определенную сумму для того, чтобы вы сняли кино. Ну и понятно, там есть определенные нормы, то есть 50% вы изначально получаете, потом ищете спонсора, который вкладывает остальные 50%, либо полная стоимость фильма, в зависимости от вашего бюджета все-таки. А долго в все работе? Да, это очень большая, большая проблема с подготовкой документов, ну, это, к сожалению, нельзя сделать так, как это делать. Просто я знаю, как это делается за границей, когда подписывается какая-либо из студий, и она берет на себя обязанность о том, что вы снимете кино. И юридически, и физически, и материально. Это, конечно, проще. В нашем случае таких организаций фактически нет. Есть государственные организации, которые могут предоставить оборудование, которое на ладан дышит, но... А хочется снимать хорошее кино. Звичайно. Понимаете, не тогда, когда у вас там все шатается и отпадает, и скотчем все прикручено. Я знаю, что премьера прошла 26 жовтня. Правильно? Да. А как можно подивитися этот фильм обычному глядачу, который не попал на премьеру? И где его Это... можно найти? Это кино на данный момент будет идти в кинотеатрах нашей страны с конца следующего месяца. То есть в конце листопада можна можно будет прийти, Да, подивитися. он будет в кинотеатрах, кино называется Я. Можно прийти и посмотреть, о чем это кино. Угу. И вообще оценить как-то мою работу в том числе. Добре. Я знаю, что журналисты, не имеют права задавать такие вопросы, но все-таки я хочу спросить, Какие планы на будущее? Что вы планируете еще снимать? А, я сейчас очень хочу попытать себя в материале какого-то национального, пусть это звучит как-то странно, но национального криминалитета. Я, Я очень тихо. хочу с ним попробовать снять что-то в жанре великих режиссеров Гая Ричи. Чтобы это было и комедия, и, опять же, социум, и э, кто-то кого-то догоняет, кто-то что-то украл. Это было бы интересно. Мне кажется, и зрителю в том числе. Будем надеяться, что Украина будет развиваться, выделять кошты на кино, и вы обязательно сделаете еще одну свою мечту. На жаль, наш час уже завершается. Я вас попрошу что-то пожелать нашим телеглядачам. Я хочу пожелать в первую очередь мира І я хочу пожелать, щоб вы українське кино. Не брезгуйте. Я знаю, Сейчас настолько зарубежных фільмів, но к сожалению в большинстве случаев. Рафінад. Не нарушайте традиції страны. Смотрите настоящее кино. кіно. Повірте, на даний момент оно уже на достаточно високому. Дякую, Данила, за те, що вы приділили нам час завітал, завітала нас в студію. А я нагадаю, що сьогодні до нас прийшов кінооператор, режисер, режисер монтажу, художник. Це був Данило Дятков. А ми продовжуємо крокувати нашим ранковим ефіром. Тому не перемикайте та залишайтеся разом з програмою рано вранці на центральному каналі.